Куда на красный свет переходите? А чё? Вы меня оштрафовать хотите? Да, В тюрьму посадить? да, я активист по светофорам. А, Я активист по светофорам. да я в рот ебу вашу милицию. Запишите, пожалуйста. Хорошо, так и передам. Передайте! Давай не записывай меня в натуре так-то. В смысле? Ну, в прямом смысле. В корамысле. Будешь потерпевшим. Да, Терпилой будешь. да, Ты терпила. да. Давай. Не убегайте от ответственности. Мужик-преступник, представляете? Он на красный свет переходил. Я ему делаю замечание. Он мне давай по фене там общаться. Да ну его нахуй! На красный свет переходил. Да хуй с ним. Представляешь? Сам не можешь за себя ответить. Блядь, чё ты ко мне нахуй подходишь? Блядь. Ну ладно. И я чё, блядь, тебе пассажир, что ли? Иди нахуй, ебаный в рот, блядь. Понял. Я пошел нахуй тогда. Иди нахуй, ебаный твой рот.